Это слово Иисус ты вкладывал в мои уста. Дух Святой проговори через меня сегодня. Чтобы эта жизнь стала жизнью каждого. Чтобы эта жизнь изменила нас, подкрепила нас. И чтобы все уподобились Иисуса после этой проповеди. Я благодарю тебя, что ты это сделаешь. Мы славим тебя, что ты сделаешь это. Во имени Иисуса Христа мы молимся. Весь народ сказал? Аминь. Аллилуйя. Давайте, пожалуйста, откроем первая книга Царств. Первая книга Царств. Первая книга Царств. Первая глава. 24 по 28 стихи. Первая глава, 24 по 28 стихи. Что ты сделаешь со своим Самуилом? Что ты сделаешь со своим, чего? Самуилом. Какое название проповедь сегодня? Говорит, что нет, у меня нету Самуила. Есть. Но надо, чтобы ты знал, что ты должен делать со своим Самуилом. Давайте будем читать первую главу, 24 стиха по 28. Когда же скормила его, пошла с ним в Силом, взяв 3 тельца и 1 ефу муки и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом. И отрок же бил еще дитя. И закололи тельца, и привела отрока к Илию. И сказала: «О, господин мой, да живет душа твоя, господин мой, я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу, а 7 детяти молилась». Кто за детяти? Отрок какой? Как его зовут? Самуил. А 7 детяти молилась я, и исполнил мне Господь прощение мое, чего я просила у него. И я отдаю его Господу на все дни жизни его, служить Господу. И поклонилась там Господу. Аминь. Эта женщина, ее зовут Анна. Если вы будете читать с первой главы, вы обнаружите ее историю. Ее историю. Анна была женщина скорби по одной причине. Анна была женщина скорби по одной причине. Потому что в то время, если ты вышла замуж, и у тебя нет ребенка, это большая катастрофа. Она вышла замуж, но Библия говорит, что у нее не было ребенка. Она была бесплодной. И хуже того, ее муж, потому что он обнаружил, что она бесплодна, пошла и взяла другую женщину. Потому что тогда у них была такая традиция, что можно было больше одной женщины. И еще добавка к ее скорби, та женщина вторая, она начала рожать. Почти каждый год. Там не написано, конечно, наверное. Но она начала рожать, как будто вообще это самое простое вещь делать. А первая, она не родила даже ни одного. Еще плюс тому, та вторая женщина начала упрекать и ругать Анну. То есть ее скорбь была велика на самом деле. Из-за того, что она была бесплодна. Видите, бесплодие может быть не только женское, такое бесплодие. Бесплодие может быть в разных формах. Может быть, ты бесплодный в твоем бизнесе. Может быть, ты бесплодный в твоей личной жизни. Может быть, ты бесплодна в твоей супружеской жизни. Может быть, ты бесплодный на твоей работе. Бесплодие может быть в разных формах. И во всех отраслях жизни. И именно бесплодие сделала эта женщина скорби. Потому что бесплодие, духовное бесплодие приносит скорбь.
Когда ты трудишься, ты молишься, ничего не происходит, ты начинаешь огорчаться иногда. Скорбь приходит. Разочарование приходит. Если ты бесплодный в бизнесе, в твоем деле, это приносит скорбь. Может быть, у тебя есть такое состояние, как раз сейчас. Ты скорбишь по какой-то причине. Потому что у тебя не получается где-то. Это бесплодие. Но у Анны было куда обращаться. Когда она видела, что ни муж не мог помочь ей, ни врачи не могли помочь ей, она решила обратиться к Господу. Давайте посмотрим 10 стих. 10 стих. 10-11 стихи. И была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала. 11 стих. И дала обет, говоря: Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь рабы твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы твоей, и дашь рабе твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется голове его. Вы слышите меня? Она скорбела, но в ее скорби у нее было время вспомнить о Боге. Это, к сожалению, многие люди, которые скорбят сегодня, они насколько закинуты в их скорбях, что они даже не вспоминают о Боге. Не вспоминают о Боге. Вы видите, что кому-то плохо. Ему плохо. Он жалуется на всех. Ты говоришь, пойдем в церковь. Некогда. Зачем в церковь? Мне плохо, а ты говоришь в церковь. Им плохо, вместо чтобы они прибежали к Богу, как Анна. Они замыкались в себе. Братья и сестры, всякая скорбь, всякое разочарование, всякая несостоятельность, которая у тебя в жизни, должна тебя толкать к Богу. Вы слушаете меня? Всякое разочарование, всякая скорбь и всякая твоя бесплодие должна тебя приблизить к Богу. Твоя бесплодие должна тебя толкать к Богу. Скажи: Господь, каждый раз, когда у меня разочарование, когда у меня бесплодие, когда у меня несостоятельность, когда у меня проблема, я позволю, чтобы это бесплодие толкнуло меня тебе ближе. Тебе ближе. Тебе ближе. Всякая моя проблема меня будет толкать тебе. Я не буду утонуться в моих проблемах. Я не буду загнуться в мои проблемы. И эта проблема я позволю, чтобы меня толкнула ближе к тебе. Вы слышали, что я говорю? Пускай это стало принципом в твоей жизни. Твое бесплодие должна тебя толкала Богу ближе к ним. И когда она молилась громко, она молилась от всего сердца, тем больше она молится, тем хуже ситуация становится. Но она не отошла от Бога. Вы слушаете меня? Тем хуже станет, тем ближе она приближается к Богу. Тем хуже станет, тем лучше она молится. Даже если Бог тебя не отвечает на первый день, на твои вопросы первый день. Даже если первый год не отвечает. Даже если первое десятилетие не отвечает. Пускай это только станет поводом, чтобы поближе еще стать к Богу. Кто-нибудь слышит меня? Если ты отойдешь от Него, ты не только от Бога отошел, ты полностью отошел от твоего чуда. Полностью. На совсем. И у тебя этого уже никогда не будет. Но если ты будешь с Иисусом, пока ты с Ним, пока надежда остается. Потому что Он может тебе натворить любой сюрприз в любое время. Так что, тем хуже становится твоя проблема, тем хуже она обостряется, тем ближе станешь к Иисусу. Тем сильнее молись, тем сильнее взывай к Нему. И когда она не сдалась, давайте посмотрим 19 стих.
está ali ani pa outro e pa clonelis peret gospodu. Vidite kak. Ani vernulis atuda. Certo silo kak? Certo cerco atuda ani pa clonelis gospodu na silom. Ani vernulis atuda e cai de denka da ani prishli da moi. Biblia agora pa outro ani shodela ali pa outro. Pa clonelis gospodu. Peret gospodom cai de den. Nis dalis. Hatia tagda. Pria tapaklanasa gospel di prinisia mujez votoka rasgadu. Nasilome. Rasgadu. Siasim ya idiot. Naninis dalis. No, kagatinis dayosa, ya te pakajisho praise for it. Divetnai testik. Istaliani poutru. I paklanalis per gospodom. I vosratilis. I prishli. Dom svoj vramu, tak? I paznal Jelkana, это муж. Jelkan. Ано, жену свою. И вспомнил о ней Господь. 20 стих. Через несколько времени зашла Анна и родила сына, то, что она просила. И дала ему имя Самуил. Ибо говорила она, от Господа я испросила его. Братья и сестры, слушайте, сейчас смотрите на меня все. Что обозначает Самуил? Видите, я говорю все время, вы даже не слышите меня. И у вас нет Библии или что ли? Но что обозначает Самуил? Прощение у Бога или от Господа я спросила его. Самуил – это то, что тебе было дано, потому что ты спросил у Бога это. Потому что ты искал это. Теперь, у кого есть Самуил в его жизни? Поднимите свои руки быстро. У кого есть Самуил в его жизни? Хорошо, опустите ваши руки. По-другому задам вопрос. Кто когда-нибудь желал что-то сильно в своей жизни? Может быть, до церкви, и до церкви, и после церкви. И вы просили это, что-то сильно очень хотели. И вы получили это, Бог вам дал что-то. Вы просто хотели это, и вы получили кто? А остальные никогда не получили ничего от Бога. Хорошо? То есть все могут, в конце концов, знать, что у них есть Самуил. Если у тебя нету Самуила, я тебе напомню, что у тебя есть. Потому что Библия говорит, что человек ничего не может иметь, если ему не дано с неба. Человек не может иметь ничего, если ему не дано с неба. У тебя есть свой Самуил. Ты в какой квартире живешь? Это Бог тебе дал. У тебя есть жена? Разве ты не знаешь, что много таких людей, как ты, твоего возраста, не имеют жены, не имеют жену? Есть мужики твоего возраста, твоей профессии, твоего интеллекта, у них нету жены. Ищут, не находят. Ты вышла замуж. Разве ты не знаешь, что много женщин не имеют мужей? У тебя есть свой Самуил. У тебя есть ребенок. Разве ты не знаешь, что очень много женщин и мужчин ищут детей нету? А ты говоришь, что тебе Бог ничего не дал. Пускай Бог тебя помилует. Иди скажи, Деве, 40-летной Деве, что Бог тебя ничего не дал, когда у тебя есть муж дома. Она тебя палкой прогонит от тебя. Иди скажи, женщина бесплодная, что Бог тебя ничего не дал, когда у тебя есть 2 или 3 детей дома. Иди скажи, мужчины, которые ищут жену, но все бросают его, что тебе Бог ничего не дал, когда у тебя есть хорошая жена дома. Он скажет, что тебя надо бить. Побить хорошенько. Здесь, сзади чуть-чуть.
У тебя есть хорошая профессия. У тебя есть хорошая зарплата. И ты говоришь, что Бог ничего тебе не дал. Разве ты не знаешь, что есть люди, которые умнее тебя, и дома сидят, только спят и просыпают, и никуда не ходят, потому что нет работы. Ты не знаешь, что есть такие люди в Киеве? А ты чем ты лучше их? Вроде бы не чем, но Бог помиловал тебе, дал тебе хорошую работу. Hello? Now, кто теперь знает, что у него есть свой Самуил? Ясно стало, да? У тебя есть твой Самуил. У тебя есть что-то, что Бог тебе дал. Аминь. Может быть, ты просто желал это, ты не молился об этом, потому что ты не знал Бога, но ты желал это, и Бог тебе дал. Может быть, есть некоторые из нас, которые знают, что этого не было бы у меня, если бы я не молился. Что если бы не Бог, у меня бы не было это. Многие из нас это знаем, правда? Если бы не было Бог, не было бы у меня здесь. И если бы не было бы Бог, тебя бы не было вообще здесь в церкви сегодня. У нас есть свой Самуил. То, что мы спросили у Бога. Аминь. Теперь давайте тогда вернемся к теме нашей проповеди сегодня. Что ты сделаешь со своим Самуилом? Что такое твой Самуил? Я знаю, правда? Но что ты сделаешь со своим Самуилом? У многих из нас много Самуилов есть дома. То чудо, которое ты получил, потому что ты просил у Бога. То чудо, или то благословение, или та вещь, которая у тебя есть. Потому что ты желал, и Бог тебе дал, это есть твой Самуил. Now, первая вещь, которую ты должен делать своим Самуилом, напиши себе. Первое, что тебе надо делать со своим Самуилом. Братья, ты должен поставить памятник твоему Самуилу. Калаваки секрete. Eu meu jeito, pastor, не поймем все. Куда какими-то фразами он использует. Первая вещь, что тебе надо делать, поставь памятник. Поставь памятник твоему Самуилу. То есть, то чудо, которое у тебя есть от Бога, поставь памятник этому чуду. Я объясню вам, что это значит. Если, допустим, то, что Анна делала, да, у нее не было детей, и она получила этого ребенка, она могла бы назвать его Иона, допустим, или, Саша, допустим, Андрея, допустим, кого угодно. Но она не дала ему имя, как она хотела сама. Или какое имя, которое она мечтала с детства, чтобы у нее был такой ребенок. Она не дала это имя. Но она выбрала имя, которое будет ей постоянно напоминать о чуде Божьем, о Божьем вмешательстве. Она каждый день видит его и говорит, спрощенное у Бога. Спрощенное у Бога. Это памятник. Это название само по себе спрощенное у Бога. Спрощенное у Бога. Это уже есть чудо. Памятник. Памятник – это то, что тебе приводит память. Напоминает тебе о чем-то. Понимаете, что такое памятник? Не статую обязательно, конечно. Статую – это другое. Но памятник – это другое тоже. Аминь. Памятник – это то, что тебе напоминает о том, что было. Вот. Допустим, ты получил какое-то чудо у Бога. Допустим, я вам дам такой пример. Когда я рос в церкви, я всегда всю жизнь рос в церкви. Но я не понимал очень много чего, потому что я не был верующим, я не покаялся, я не был спасенным. Я просто там, как обычно, ходил в церковь каждое воскресенье и пел в хоре, все. А я не был спасен. Потому что та церковь была не такая, как нету такой огня и так далее. И я просто ходил туда, был самым большим грешным в городе.
А потом Бог помиловал меня, он открыл мои глаза, и я спался. Но там в этой церкви они делают что-то очень хорошее. А я не понимаю, почему они это делают. Каждый раз, слушайте это, когда Бог делает какое-то чудо для кого-то, тот человек приходит к Богу. Вот у нас свидетельства, которые у нас есть, да? Никто не приходит свидетельствовать в церковь, не принося что-то. Допустим, бизнесмен, который получает чудо, да, за то, что он выиграл контракт какой-то, он может принести, допустим, обогреватель. И, допустим, колонки. И он приезжает пастора, пастор, я буду свидетельствовать об этом чуде, который Бог мне делал. И когда он приходит, он со своей семьей приносит колонки или что-то, что нужно машине. То, что нужно церкви. И они это напишут что-то там, они пишут что-то там, подарок церкви от семьи кого-то, или от кого-то, или ничего не пишут, но они просто ставят в церковь. А потом это лежит в церкви. Все то, что есть в церкви, люди принесли как знак благодарения. Они этим ставили памятник чудеса Божьих. Даже если кто-то умер в их семье, они потом приносят благодарение Господу, что Господь нас поддержал во время смерти нашего близкого, поэтому мы хотим возблагодарить Господу эти вещи. И это стоит в Доме Божьей. Камерой, видеокамерой, или телевизором, или что-то, которое нужно будет в церкви. Не просто десятины, не просто пожертвование, не просто деньгами, а что-то приносит. Я думаю, что это хорошая традиция для нас копировать. Вы слушаете меня? То есть, найди каким-то способом, как ты можешь все машины, которые есть в церкви, это члены церкви подарили. Как памятник. Как они видят это и вспоминают о том, что я это дал церкви при случае, когда я должен был попал в аварию, Бог меня спас, вот я это дал Богу. Это напоминает им постоянно о том чуде, который Бог делал. Всякий раз, когда они это видят, они вспоминают. Вот это я отдал, я поставил благодаря этому чуду. Вы помните в смысле, да? Аминь. Это может быть в разных формах. Может в церковь принести, может что-то у себя дома делать. Но Богу поставь памятник Богу, в знак благодарения Богу, чтобы ты мог вспоминать об этом постоянно и благодарить Господа постоянно за это. Поэтому нужно ставить памятник. Самуил само по себе это уже памятник. Вы слушаете меня? Самуил это уже что? Спрошенный от Бога. So я была бесплодна. Вот спрошенный у Бога. Свидетельство. Свидетельствующее о чуде Божьем. Братья и сестры, первое, что тебе надо делать своей женой, которой Бог тебя подарил, это поставь ей памятник. Не ей, но Богу памятник за нее. То есть вспоминай, найди что-то, с чем ты можешь связать с этой женитьбой твоей. Найди, если ты получил хорошую работу, найди что-то и свяжи, чтобы себя напоминать об этом. И я только что разговаривал с своей женой недавно. Я слышал одно имя. По телевизору мы смотрели, это наше родное имя, на родном языке. Знаете, у нас родной язык похож на еврейские такие традиции. Мы не называем человека просто так. Детей. Мы должны знать имя. И мы называем по обстоятельствам. То есть имя должно нести какое-то значение. У моей жены есть значение всех имен русских. Так что если вы хотите знать, подойдите все женщин, у нее женское служение. Почти все у нее есть. Если вы хотите знать, какое значение этого имени, не просто так давайте и Саша. Что такое Саша, не знаю. Что такое Андрей, не знаю. Поставьте памятник. Потому что имя всегда влияет на судьбу человека. Вы слушаете меня? И я слышал это имя, когда я был в Нигерии, я сказал, я советовал просто с ней, почему бы не назвать нашего ребенка, первого ребенка, этого имени? Это значит, Бог мне дал прорыв.
So, говорит о нас, что Бог нам дал прорыв. Бог дал прорыв. Какое хорошее имя. Вот, что Бог тебя делает? Найди каким, может быть, не через имя, может быть, найди, может быть, ты в смысле, поняли? Вот, спроси у Бога, Господь, каким образом я могу ставить памятник в твою славу, чтобы всегда благодарить тебя за это чудо? Подскажи мне, что мне делать? Или, может быть, ты не знаешь. Подойди к твоему лидеру домашней группы. Что я хочу ставить Богу памятник за это чудо. Что мне делать? Может быть, тебя посоветует. Может быть, пастор тебя посоветует. Может быть, заместитель пастора тебя посоветует. Вы слушаете меня? Это первое, что тебе надо делать, что Анна сделала своим Самуилом. Вот первое, что тебе надо делать своим Самуилом. Вы слушаете меня? Почему нужно ставить памятник? Потому что многие из нас, братья и сестры, я вам скажу, причина, по которой люди приходят в церковь, Бог исцеляет их и от рака, Бог исцеляет их и от болезни, от депрессии, от разных заболеваний, и все равно они отпадают назад в мир. Причина только потому, что они не ставят памятник Богу. Они забывают о Божьей благости. Давайте откроем, пожалуйста, Второзаконие. 8 глава. Второзаконие 8. Второзаконие 8, 10 стиха, по 13 стих. 10 стиха по 14 стих. И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. Благословляй Господа. Каждый раз, когда у тебя будет какое-то благословение. Берегись, слушайте внимательно, берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего. Не заблудая заповеди Его, и законов Его, и постановления Его, которые сегодня заповедую тебе. Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие дома, и будешь жив в них. Братья и сестры, слушайте сюда. Слушайте меня. Слушайте меня сейчас. Благословение, чудеса и знамения, изобилие, даже которые Бог дал, составляет нас. При изобилии, при благословении, при чудесах, мы можем забывать Бога, о Боге. Это реальность. Посмотрите, что написано. Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего. Не соблюдая заповеди Его, законов Его, постановления Его. Когда ты забудешь? Когда возможно забыть? 12 стих, посмотрите. Именно можно забыть о Боге и о благости Его, именно когда будешь есть. Ты уже забудешь, что вчера у тебя не было ничего есть. Ты уже забудешь, что у тебя позавчера было бесплодие финансовое. Когда именно ты не забудешь, когда у тебя нет ничего есть. Когда ты голодный, никто не забывает, что он голодный. Но когда ты уже сытый, ты начинаешь забывать о том, что позавчера ты был голодный. Есть такой? Есть. Многие из вас, вы не могли выйти замуж, поздно вышли замуж. 22, 23, 24, 25, 30. А потом вышли замуж, пожили 2 года, уже забыли. Благодари Господа за это. Или детей не могли иметь, уже забыли. О, ребенок есть, Саша, сыночек, или сыночек. Уже забыли о Боге. Что если бы не Бог, в прошлом году у меня не было этого ребенка. А из-за этого ребенка я уже не хожу в церковь. Вот что значит, именно тогда, когда ты уже сытый, когда твоя нужда уже исполнена, когда ты уже получил твое чудо, тогда есть опасность забыть о Боге, о Его благости. Тогда люди начинают отойти от церкви, отходить от церкви. Тогда люди начинают, говорить, что у меня нет времени. Вы слышали свидетельство этого брата? Он сказал, он получил хорошую работу, Бог ему дал хорошую работу. Но тут дьявол подкрадывает и говорит, ты будешь работать по четвергам и по воскресеньям.
Так что не когда уже ходил в церковь. А ребенок должен родиться. Он мог бы сказать, я же не могу бросить эту работу, это же Бог мне дал. Это же Бог мне дал. Да, послушай. То, что Бог тебе дает, это не для того, чтобы отводить тебя от Бога. Когда Бог тебе отдает, Он хочет, чтобы это наоборот тебя приблизилось к Нему. И Он принял решение, Господь, я лучше уйду с этой работы, с этой зарплаты. Я лучше не буду иметь копейки, чем отойти от Бога. И когда Он принял это решение, братья, Бог услышал. И Бог пошел впереди него к директору. И сказал, любое условие мы готовы выполнить. Только чтобы ты не ушел. И Бог так сделал, что он будет ходить в церковь, и он все еще сохранил работу. Но я знал слишком много людей, если я начну вам рассказывать, которые подходили ко мне, у меня нет работы. Пастор, помолитесь за меня, чтобы у меня были работы. Я молился за них, Бог не дал им. Опять они приходят ко мне. Почему-то у меня нет работы, семья голодная и так далее. Я опять молюсь за них. А потом, вы знаете, иногда мы толкаем Бога. Дай, хорошо. Я знаю, почему я тебе не дал первый раз. Пастор для тебя. А я потом спрашиваю у них, пожалуйста, держи за Богом. Он говорит, да, я, конечно, никогда больше не отойду. Я был алкоголиком, Бог меня освободил, я не отойду больше. Я никогда, я уже такой твердый. Библия говорит, если кто думает, что он стоит, пускай он будет осторожен, чтобы не отпасть. И один молодой человек, таким образом, Бог его освободил от алкоголизма, и он начал ходить в церковь, все. Потом он начал искать работу. И, он говорит, дай нам работу. Я говорю, тебе не надо работать пока. Он молился, он пошел и нашел себе работу. И начал работать. Потом, начал поздно. Работа начала ему дать, загрузка. То есть он ему никогда в четверг. Сначала по воскресеньям ходил, но по четвергам никогда ходил. На домашнюю группу никогда ходил. Но по воскресеньям я всегда хожу. А потом работа так много стала, и зарплата тоже стала больше, что по воскресеньям уже никогда. Через 3 месяца он стал пить опять, и он умер первый день, когда он выпил. После срыва. Первый срыва он умер. Он просто умер. Его мама похоронила его. Алло, смотрите сюда. Любая работа, которая тебя составляет меньше времени уделить Богу, это не от Бога. Ты должен просто принять твердое решение. Если это любая, не только работа, если это семья, если это компания, любая вещь, которая отводит тебя дальше от Бога, убеги от этой вещи. Потому что эта вещь, которую ты не хочешь оставить, убьет тебя. Ты потеряешь Бога, и ты потеряешь свою жизнь. И эту работу ты потеряешь тоже. Потом ты пойдешь в ад. Еще хуже. Всю жизнь ты уже будешь там. Но почему нужно оставить памятник? Потому что если у меня есть памятник, каждый день это мне напоминает. Я был алкоголиком. Я нельзя вернуться обратно. Поэтому нельзя некоторые вещи делать. Это памятник тебе напоминает. Тебе напоминает об этом. Он говорит, потому что когда ты можно забыть о Боге, не тогда, когда у тебя есть нужда. Не тогда, когда у тебя бесплодие. Но забыть о Боге именно можно тогда, когда Бог уже тебя благословил. Именно когда будешь есть и насыщаться, уже не вспоминаешь, что было вчера. И построишь хорошие дома, и будешь жить в них, тогда уже спокойно можно жить. Но уже когда ты успеваешь только ходить в церковь. Чтобы это не случилось с тобой, поэтому мы ставим памятник своему Самуилу. Чтобы напомнить себе о том, что нельзя отойти, нельзя перестать благодарить Господа. Или прекратить. Когда будешь у тебя много крупного и мелкого скота, и будешь много серебра и золота, и всего у тебя будет много, всякий раз, когда у тебя есть что-то многое, будь осторожен. Отдай Богу как памятник.
Так? Хорошо, дальше. Можно считать до 14. То смотри, чтобы надмило сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Всех нас Бог вывел из дома рабства, из Египта, из мира. Поставь в твоей жизни памятник за твое спасение даже. За твое спасение. Что ты спасен, что ты ходишь в церковь, поставь себе дома или в церкви что-то, что тебе будет это напоминать. Что я был таким грешным раньше. Я что-то делал такое раньше. Но теперь я даю это, чтобы меня не всегда напоминать. Не всегда напоминать. Не всегда напоминать. Не всегда напоминать. Это избережет тебя от падения. От того, чтобы не забыть о Боге. Вы слышали меня? Это очень важная проповедь, братья. Я молюсь, что вы поймете, насколько это важно. Второе, что тебе надо делать с твоим Самуилом, я вам скажу. Но что такое Самуил еще раз? Спрошенное от Бога. Есть что-то, кроме спасения, которое ты спросил у Бога, которое тебе дано. Счастье, мир. Многие из вас вы не могли спать по ночам раньше. Сейчас вы спите по ночам. Многие из вас вы имели болезнь, вы всегда покупали лекарства. Почему не используете деньги, которые вы используете на лекарства, чтобы себе создать памятник для Бога? Аминь. Это во-первых. Во-вторых, что тебе надо делать со своим Самуилом, со твоим прощением у Бога? Очень просто. Отдай обратно Богу. Второе, что тебе надо делать со своим Самуилом, это посвятить его Богу. Давайте посмотрим вторую главу, первое царство, которое мы читали. Первая глава первого царства, 24 стиха. 24 стиха по 28. Когда же кормила его, пошла с ним в Силом, взяв 3 тельца и 1 ефумуку и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом, отрок же был еще дитя, и закололи тельца, и привела отрока к Илию, и сказала: о Господи мой, он говорит пастору, да живет душа твоя, господин мой, я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу. О сем дитяти молилась я, и исполнил мне Господь прощение мое, чего я просила у него. Всякий раз, когда Бог исполняет прощение твое, то, что ты просишь у Бога, послушай, что тебе надо делать. 28 стих. И я отдаю его Господу на все дни жизни его. Служить Господу и поклонялась. Она служила Господу и поклонялась Господу. Служить Господу и поклонилась там Господу. Скажите со мной. Я отдаю. Я готов отдать моего Самуила Богу. О, не дай Бог, как я буду жить? Бог мне дал эту работу ночь, не для того, чтобы я потерял его же. Как я буду жить с семьей? Он мне подарил эту... О, не дай Бог. Если бы он тебя не дал, у тебя не было бы его. Все равно. То, что он дал, то он может собирать. Даже не спроси об этом тебе. То не слушает меня. Второе вещь, что нужно делать со своим Самуилом, это отдать Богу своего Самуила. Вы знаете, это как будто тяжело. Но я вам скажу после того, как Анна отдала Самуила Господу, Бог сделал 2 вещи для нее. Слушайте меня внимательно. Очень серьезные вещи, я говорю вам сейчас. Бог, во-первых, сделал из отрока Самуила пророка. Такой твердым и железным пророком, что Библия говорит, написано, что ни одно слово напрасно не попало на слово, не попало на пол.
слов, которые были сказано Самуилом. Он стал, до сегодняшнего дня нету более пророка в Израиле, чем Самуил. То есть, всякий раз, когда кто-нибудь вспоминает о Самуиле, все тут вспомнят о матери, которая родила его. Тем, что она отдала Самуила Богу, она поставила себе не только памятник, но вообще она поставила себе в историю Библии. Во веки веков. Благодаря этому мы вспоминаем об Анне сегодня. Кто-нибудь слушает меня? Все, что ты отдаешь Богу, слушайте внимательно, Бог умножит это для тебя. Бог это сделает качественно и количественно лучше, чем как ты его отдал. Ему отдал. Второе, что Бог делает для него, давайте посмотрим, пожалуйста, первая книга Царств, там же. Первая книга Царств, 2 главу, 20-21 стихи. 2 глава, 20-21 стихи. И благослови Илии Элкану и жену его, и сказал, да даст тебе Господь детей от жены сей вместо данного. Вы видите как? Вместо данного, да даст тебе Господь детей, которого ты отдал Господу вместо данного, и пошли они вместо свое. 21 стих. И посетил Господь Анну, и зачала она, и родила еще 3 сыновей, и 2 дочерей, а отрок Самуил возрастал у Господа. Кто-нибудь понял, что произошло? За каждую вещь, которую ты отдаешь Господу, Бог отдает тебе не только 2 раза, 3 раза, 4 раза, 10 раз больше, чем ты отдал, он дает тебе. 10 раз больше, чем ты отдал, он дает тебе. Моя жизнь имеет это свидетельство. Когда ты отдаешь, вроде бы ты теряешь. Но на самом деле, если семя не упало в землю, если семя, которое упало в землю, не умрет, не возрастет. Но послушайте, то семя, которое упало в землю, оно не просто умрет на земле. Когда она подрастет, она не только даст много еще семени, она даст много плода. А в каждом плоде есть сотни и тысячи семена. Кто-нибудь понял? Братья и сестры, не бойся отдать твоего Самуила обратно Богу. Видишь? Почему? Потому что все, и позвольте мне это вам сказать, и напишите себе это, все, за что ты жалеешь, все, что ты жалеешь отдать Богу, ты теряешь. Рано или поздно ты потеряешь. Все, что человек жалеешь отдать Богу, он теряет, в конце концов. Рано или поздно. Все у тебя дороже, настолько дорого, что ты не можешь дать Богу, и потом теряешь. Так что лучше просто инвестировать это. Дать Богу заодно и ждать размножения от Него. Аминь. Давайте дальше будем читать. Окей, давайте я вам укажу это принципы четко. Напишите себе. В этом втором принципе, в этом второй, это самое, что я сказал, что нужно делать с Самуилом. 2 принципа есть. Или 2 урока. Первый урок. Напишите себе первый урок. Все спрошенное у Бога принадлежит Богу. Все прощенное у Бога принадлежит Богу. Бытие 22. 1 и 2 стихи. Я не буду читать сейчас. Но и помните историю об Исааке. Авраам просил сына у Бога. Как его зовут? Исаак. А потом, что Бог сказал, принеси Исаака мне на жертву. Потому что это он дал Исаака. Он имеет право просить его обратно. Но, послушайте мне, пожалуйста, эту историю с Исаака. Когда Авраам был готов отдать Исаака Богу на жертву, он готов был заколоть его,
убить его на жертву Господу, что случилось? Он не потерял Исаака. И Бог его остановил. Бог говорит, потому что все, что ты готов отдать мне, ты не теряешь это. Братья и сестры, напиши себе, все, что я отдаю Бога, я не теряю. Ни в коем случае. Не важно что. Энергия или сила, которая была трачена на Бога, она не потеряна. Она вернется к тебе еще лучше. Деньги, которые были затрачены на Бога, ты не теряешь их. Они твои остаются. Все, чего бы ты не отдал Богу, ты не потерял. Посмотрите доказательства тут. Исаак, он готов, в его сердце он уже отдал его. Правда? Потому что он уже его готов, он уже отдал в своем сердце Богу. И тут Бог делает чудо. Последние минуты, вообще последние мгновения он возвращает ему Исаака. Он сохранил Исаака, и кроме Исаака, он получил еще много чего, благословения от Бога. Еще детей сколько. Потому что после Исаака, кто из вас знает, что опять у Авраама родила много детей? От Кетуры и так далее. У него было много чего детей после этого. И кроме детей, у него было материальное изобилие. Очень много. Братья и сестры, отметь себе это. Все, что я даю Богу, я не теряю. Я сохраняю. Это первая вещь, которую ты должен знать. Вспомни Самуила и Анну. Она думала, что все. Господь, я только хотела родить. Она даже не мечтала о втором ребенке. Тем более о третьем. Тем более о втором. Тем более о четвертом. Она только хотела быть женщиной. Хотя бы раз в жизни родить. И мне уже все равно я дам тебе, Господь. Но Бог говорит, потому что ты была готова отдать. Потому что другие женщины, они начинают насколько, заботиться об этом маленьком, об этом одном ребенке, что они будут жалеть дать Богу это. Но ты не пожалела. Поэтому я этого, который ты мне дал, я это не возьму тебе, он настанет твоим сыном, но я сделаю мои руки его пророком. И через него ты получишь всю славу, о которой ты даже не мечтала. Now, кроме этого, я плюс того, потому что я есть Бог, когда кто-нибудь жертвует что-то мне, он не просто получает это обратно, он получает намного раз еще больше, о чем даже он не мечтал. Поэтому на тебе еще 3 сыновей. И дочери сколько? Только Бог может делать такое. Братья и сестры, слушайте меня. Это просто пасторский совет для вас. Совет от меня. Слушайте себя. Все, что тебе дорого в жизни. Все, посмотри твою жизнь сейчас. Все, что ценно. Все, что дорогоценно. Это просто совет. Отдай Богу и посмотришь. Отдай Богу. Просто прими решение сейчас, что Господь, я посвящу это тебе. Не обязательно ты отдашь Богу, значит, где-то ты отдашь пастора своего сына. А это просто значит, ты посвящаешь его Богу. Отдай самое главное. Что у тебя самое главное? Это твоя жена? Отдай Богу. Отдай Богу свою жену. Посвяти Богу. Может быть, это сын. Отдай твоего сына Богу. Может быть, это мужа. Отдай мужа Богу. Посвяти его Богу. Now, послушайте, когда ты это сделаешь, братья, посмотри, что Бог сделает. Посмотри, что Бог сделает. Посмотри, что Бог сделает. Ты обнаружишь, что это не глупое решение, но что это самое разумное, это самое мудрое решение, которое у тебя мог быть. Я отдал Богу мой диплом, когда я закончил институт. Я работал журналистом еще. Я работал по специальности еще, но я уже отдал Богу. Это уже не моя. Это значит, всякий раз, когда Богу нужно будет мой диплом, чтобы я ушел, я готов. Я отдал Богу, и Бог мне дал
Zarplatu 10 razboje shem ya poluche. Now, ya adal bogu mo yu jizen. Ma ya jizen magla be prinisi blaga Slovenie, onje be paru shelove. No, ma ya jizen si ya prinosi blaga Slovenie milion am shelove. Ludia. Now, sio sto ti bia doroga sena. O bakiti kaka. Bogat kroim glaza panyato shya gavaru sessions. Idela ena. Sio sto ti bia doroga sena. Adai na slujenie Bogu. Patom pasmoczysz, to pasledu zaida. Patom pasmoczysz. Este ta tibie как, если ты молодая девушка, или ты не можешь выйти замуж, ты переживаешь о замужестве, или так далее, отдай себя Богу. Потом посмотри, какого мужа Бог тебе отдал. И когда я женился, когда я еще не женился, я был молодым человеком, я спал, я насколько влюбился в Бога, я сказал, мне до палочки, я не хочу даже трогать никакую девушку, сколько нужно будет. Даже если нужно будет, я не буду жениться. Но когда я это решение делал, действительно, прошло много времени, я служил только Господу 8 лет. Но когда Бог мне дал жену, Он дал мне... я никогда не знал, что можно жить так хорошо в семье. Никогда в жизни. В самых больших моих мечтах я не знал, что возможно так жить хорошо. Он превосходит всех моих самых больших фантазий и ожиданий. Потому что я однажды ему сказал, я отдаю себя полностью. Я даже готов быть один, только чтобы служить тебе. Но ты не будешь один, но такое то, что он тебе даст. Но те, которые переживают за это у них ничего не получается. Но я сегодня говорю вам такие ценные вещи. Вы слушаете меня? То, что я говорю вам так ценные, что но вам надо веру, чтобы принять это. Вам надо веру, чтобы шагнуть в этом, чтобы делать шаги соответственно. Теперь, напишите себе второй урок тут. Я уже сказал вам первое, второе, просто вместе сказал. Первое, то, что ты просил у Бога, принадлежит Богу. Твой Самуил принадлежит Богу. Второе, Он тебе даст намного больше и лучше, чем ты думал. Амин? Так. Что же там случилось с этим? Давайте откроем, пожалуйста, Бытие 22. Бытие 22, там, где про Исаака написано. Бытие 22, 16-18 стихи. После того, как Авраам был готов пожертвовать своего сына. 16-18 стихи. И сказал Господь, мною клянусь, говорит Господь, что так как ты сделал сие дело, и не пожалел сына твоего единородного. Слушайте меня. Отметьте себе это слово «не пожалел». Не пожалел. Он не пожалел. Поэтому Бог говорит, что размножу, я размножу тебя. Благословение, я благословлю тебя. И твои семена будет как, твое семя будет как звезды. Now, почему? Потому что Авраам ничто не пожалел. Братья и сестры, я уже сказал это, я хочу повторить. Все, что ты жалеешь, дать Богу, ты теряешь. А помните Самсона? Бог ему сказал, дай мне твое зрение, твое мужского поля, я тебе дам жену, если надо, но не блуждайся с девушками, не гуляй. Но он говорит, я такой мощный парень, я сильный, девушки любят крепких ребят. Поэтому он тоже отвечает на их зов. Он начинает влюбляться в девушки. Бог говорит, дай свои глаза мне, не смотри на них. Если ты не можешь, братья и сестры, послушайте, то, что ты жалеешь, он пожалел свои глаза, и он не отдал Богу свое здоровье, твое тело, он не отдал Богу. Вы знаете, что случилось? Слушайте сюда. То, для чего он отдал свои глаза девушкам, они выкопали его глаза ему. Выкололи глаза ему. Девушки, кому он отдал свое сердце, избила его сердце. Now, жизнь свою, которую он отдал Господу, тому, кому он отдал, он умер. Он умер за это. Прелюбодеяние, которое он не хотел оставить, собрало его.
Now, jest ceni вещи в твоей жизни, имеет это все знаем. Это было самое большое для меня обрезание, мою жизнь. Когда я понял это откровение 10 лет назад, я хотел отдать все Богу. Я плакал. Господь, неужели все? Я уже не могу иметь никакое решение над собой. Я хочу себе отдать тебе полностью, что ты хочешь делать. Если ты даже скажешь, мне не вернись обратно в свою родину, но родина это что-то большое, братья. Но тогда мне было 19 лет только. Я плакал. Господь, не видит матери, не сколько лет, я не знаю. Но Господь, я отдаю полностью себе. Но я тогда не знал все это, что я знал сегодня. Что когда ты отдаешь себе Богу во что-то полностью, что ты не теряешь этого ничего. А я думал, что я уже потерял все. Я поэтому плакал, жалел очень. Но все равно я дам. Все тебе. Братья и сестры, все, что ты жалеешь отдать Богу, это тебя соберет. Now, я не хочу смеяться над вами. Есть женщины здесь сегодня. Братья и сестры, слушайте меня. Есть мужчины здесь сегодня, которые имеют дети. И слушайте меня внимательно сейчас. Но самые большие неприятности в вашей жизни, самое большое несчастье в вашей жизни приносит вам не соседи, но вашего собственного ребенка. Ваш собственный ребенок. Потому что он колется. Потому что он пьяный. Некоторые из ваших собственных детей даже бьют вас. То, что должно было быть источник радости, утешения, покоя, наслаждения, превратилось в источник скорби. Потому что вы когда-то не отдали это Богу. Но все, что у тебя дорого, отдай Богу. Если ты не отдашь Богу, эта вещь, не только потеряешь, но эта вещь тебя убьет, уничтожит тебя. Когда мы попали в аварию, и мы развернулись много раз, я говорю, Господь, почему эта машина не разрушилась? Он сказал две причины. Во-первых, потому что не ты придумал, что у тебя надо машина. Это я, это моя идея, тебе подарил машину. Во-вторых, ты не отдал эту машину. Не ради себя, чтобы ты мог кататься по городу и говорить, что я на BMW М500 езжу. Но ты отдал мне машину эту. Это моя собственность. Я знаю, как сохранить свою собственность. Но есть истины, которые я вам говорю сегодня, которые многие из вас, вы не будете осознать и расценить хорошо. Поэтому я повторяю, я знаю, что наше время уже проходит, но я повторяю это, потому что это ключевые вещи, которые изменят и переменят жизнь многих из вас, если вы послушаете хорошо. Не пожалеете ничего для Бога. Но первая вещь, которую ты не должен жалеть для Бога, это себе. Не пожалей свою жизнь для Бога. Есть некоторые люди, мы говорим им, надо туда делать, не никогда. Я с работы только что пришел, нечто не хватает времени. Хорошо. Ты не можешь себя пожалеть, Господь. Однажды одна сестра, жена одного из нашего служителя, она говорит мне на собрании, что мне не надо такая церковь, она верующая. Мне не надо такая церковь, если мой муж не будет приходить домой вовремя. Мне не надо такое служение. Я говорю, если бы я бы так сказал, не было бы этой церкви здесь. Если бы я жалел себя, вы бы не пришли сюда вообще, чтобы работать тут. Или наслаждаться то, что здесь уже построено. Но когда я не пожалел себя, Бог благословит свое имя. Но многие из вас, вы жалуетесь на ваших мужей и жен. Что они уходят из дома и так далее, поздно приходят. Вы жалеете их, вы даже ревнуете их с Богом. Послушай, то, что ты жалеешь, отдать Богу ты теряешь. Не надо это делать. Если он что-то неправильно делает, я сейчас хочу делать такой порядок. У каждого должна быть заместитель в служении. И никто не должен бросить свою семью ради служения. И я даже хочу сейчас ставить вам духовный совет и административный совет. Слушайте сейчас. Я хочу, чтобы ни у кого не было больше, чем 2 служений в церкви. 1 и 2 максимум.
u vas doći только по одной или по два служения в церкви. Вы делаете это добросовестно, это будет хватить. Остальное время проводите со своими семьями. То есть вы должны быть семьями, вы должны заботиться, но то, что ты делаешь для Бога, делай все полнотой своей силой. И всем сердцем твоим. Вы слушаете меня? Не жалей себя, не жалей мужа ради Бога, не жалей деньги, не жалей время, не жалей силу. Павел, когда он пришел к Богу, он говорит: Господь, я все остальное, что я приобрел, я считаю за ссором. За ссором. Просто все. Я отдаю себя тебе. Что ты хочешь, делай со мной. Но Бог использовал его очень чудесным образом, и он стал самым известным апостолом до сегодняшнего дня. И Бог его взял и через него написал 1/3 Нового Завета. Потому что он считал все остальное ссором. Но когда ты считаешь, что у тебя есть ссором, Бог начинает тебе отдавать более драгоценные вещи. О, каламасика. Господь, помоги братьям помочь. Понять то, что я говорю сегодня. Будьте мудрыми. Давайте станем такими, как Анна. Первая вещь. Все спрошенное у Бога принадлежит кому? Богу. И не пожалей ничего для него. Отдай ему. Второе. Поставь памятник, чтобы не забыть о его благодеяниях. Чтобы продолжать благодарить его. Возьмите ваши ручки, ваши тетрадки. Если у вас нет, подумайте над этим сейчас. Я, чтобы ты написал список вещей, которые ты хочешь отдать. Как ты хочешь памятник, какой памятник. Посмотри все то, что ты спросил у Бога. Напиши это. И потом, либо здесь, либо дома, напиши, какой памятник ты поставишь. И Господь, я хочу это сделать как памятник для тебя, чтобы меня напоминать. Чтобы мне напоминать. Если ты не можешь сейчас думать, но перечисляй его благости, его чудеса. А потом дома ты напишешь, какой памятник ты поставишь. Второе, отдай себе, напиши себе, что сегодня я заключаю с тобой, Господь, завет. Отдать, не жалеть себя для тебя, для твоего служения. Полностью отдаю и посвящаю себе тебе. Все то, что у меня есть, все финансы, которые у меня есть, все, что у меня есть, Господь, я отдаю тебе. Но когда ты это делаешь, Библия говорит, ты не теряешь, что ты отдал. Но наоборот, он размножит это 10 раз. Иисус сказал, нету никто, кто оставит дом, семью, родителей, или денег, или имущество ради меня, чтобы не получить 10 раз больше домов, родных, в этом веке и в грядущем веке. Но Бог сказал это. И Библия говорит, лучше, что быстрее пройдет весь мир, чем его слово не исполнено. Напишите себе, перечисляйте. Все, что у тебя есть, что ты хочешь посвятить Господу как памятник, напиши. Не обязательно отдать в церковь, но может быть у себя дома. Может просто в сердце твоем отдай. Отцепляй себе от этого. Просто говорю, Господь тебе. Просто чтобы твое сердце не преклонило это. Не жалей ничего. Сначала себе. Дай Богу себе самого сейчас. И скажи ему, Господь, полностью как ты хочешь меня использовать, на тебе. Я тебе принадлежу. Я на твое служение. И все, что у меня есть. Абсолютно все. Все то, что самое драгоценное у тебя в жизни, отдай Господу. Напиши это. И делай завет с Богом, что Господь это тебе. Иначе это станет твоим идолом. Давайте станем. Давайте поднимем наши руки к Богу, закроем наши глаза. Перечисляй все твои Самуила Богу и поблагодари Господа за них. Все спрошенное у Бога, все то, что ты просил у Бога, назови их. Работу и благодари его за работу. Семью, благодари его за семью. Машину, благодари его за машину. Имущество, квартира, дом, благодари его за квартиру. И отдай, и говори им, Господь, я буду делать то и то, как памятник. Я это посвящаю тебе, как памятник. Посвящаю это тебе, как памятник. Полностью тебе принадлежит, не мне больше. Ты распоряжайся ими. Распоряжайся ими, Господь.
Распоряжайся саиби. Все то, что ты мне дал, Господь, я отдаю тебе обратно. Мою жизнь, начиная с моей жизни, это не моя, тебе принадлежит. Я даю тебе эту жизнь, я даю тебе все драгоценное, что у меня есть. Это поговори с Богом, поговори с Богом. Знай, что Бог не собрал Самуила, Он сделал его пророком для Анны. Знай, что Бог, кроме Самуила, отдал еще 5 детей Анне. Все то, что ты отдаешь Богу, ты не теряешь. Ты не теряешь! Ты не теряешь! Ты не теряешь! Не жалей! Не пожалей ничего Богу! Не пожалей Богу! Все то, что тебе сейчас подними твои руки, но Господь, тебе отдаю! Тебе отдаю! Свою жизнь тебе! Свою жизнь тебе! Свою жизнь тебе! Все, что у меня есть, ты дал мне! Ты дал мне, я даю! Я даю! Я отдаю! Халабаба баликата баликета кая! Я даю! Я даю! Келия! Халабос! Я даю! Я даю! Как ты хочешь меня использовать, используй меня, Господь! Мое время, мой ум, моя способность, моя профессия, мой дом, твой дом, Господь! Моя квартира твоя, моя семья твоя! Мое будущее, моя личная жизнь тебе принадлежит. Моя плоть, моя душа, мое сердце, мой дух навсегда на служение тебе. Навсегда служение тебе. Навсегда служение тебе. Навсегда. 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 Отдаю моего Самуила. Отдаю. Отдаю. Вспомни все то, что ты пожелаешь, то, что жалеешь для Бога, ты теряешь. Хочешь, не хочешь. И все то, что станет твоим идолом, тебя уничтожит. Поэтому подними свои голоса, Господь, и говори ему, Господь, хотя для меня это ломки. Ломки для меня, но я не соберу свое слово обратно. Я отдаю тебе все, что ты мне отдал. Поблагодари Господа за это. Поблагодари Его, что Он слышит тебя. И что Он будет использовать все то, что ты отдал Ему. Братья и сестры, послушайте меня. Библия говорит, Бог не пожалел сына своего единородного. Он не пожалел единородного, чтобы тебе спасти. Кто ты такой? То Бог отдает своего единородного за тебе, чтобы тебя спасти и искупить. Кто ты такой? Но все равно он не пожалел сына. И Библия говорит, тот, который не пожалел сына своего, но отдал его, чтобы мы имели жизнь. Неужели нам не даст и всего? Ты боишься, что если теряешь все, когда ты отдаешь Бога? Не переживай. Ему не нужна твоя сила, ему не нужна твои деньги, ему не нужна твоя семья, ему не нужно то, что у тебя есть, но тебе оно нужно. Ты отдай Богу, и тебе нужно то, что у него есть. Но вспомни, он не пожалел сына для тебя. Подними свои руки, поблагодари его. То, что он не пожалел сына, он также не пожалеет все то, что тебе понадобится в жизни. Скажи ему, я верю тебе, Господь, что ты не пожалеешь, ты не пожалел сына, все то, что мне нужно в семье, все то, что мне нужно в личной жизни, ты также не пожалеешь, ты мне даст. Но я отдаю тебе сначала. Потому что если я не буду сеять себя, я не смогу жнять. То, что я посею, то, что я пожну. То я пожну. Братья и сестры, послушайте то, что Бог мне сказал, когда я шел сюда. Слушайте внимательно. Бог мне говорил, я ехал сюда на машине. Бог сказал, скажи им, что уровень и качество и количество того, что они будут получать от меня, будет зависимо от того, насколько они будут отдавать мне себя.
Naskолько вы будете отдавать Богу, тем же вы будете не количественно, но качественно, как вы отдаете. Если ты отдашь Богу дом, ты получишь именно дом 100 раз. Если ты отдашь Богу себя, ты получишь жизнь изобилие 100 раз. Количество твоей жизни в этой части полушария, в этой части планеты, зависит от того, сколько ты сможешь Богу посеять.